Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So we're going to continue from reading from where we were reading last night. Так продолжим чтение с того места, на котором мы остановились в прошлый вечер. I'm going to read first the verse in Sanskrit and the translation, and then we'll continue reading Srila Prabhupada's commentary. Сначала я прочитаю санскритский текст и перевод, и продолжим читать комментарии Шрила Прабхупады к этому стиху. Namo kinchana vittaya nivritta guna vrittaye atmaramaya shantaya kaivalya pataye namaha. My obeisances are unto you, who are the property of the materially impoverished. You have nothing to do with the actions and reactions of the material modes of nature. You are self-satisfied, and therefore you are the most gentle and are master of the moments. Я склоняюсь перед тобой богатством тех, кто материально беден. Ты не соприкасаешься с действием гун материальной природы. Ты черпаешь удовлетворение в самом себе, и потому ты самый удовлетворенный, и ты повелитель манистов. Do you know what we're talking about? I think it's because the Lord is the property of the devotees. Because the Lord is the property of the devotees. You got it? Yeah. Because the Lord is the property of the devotees, and the devotees are the property of the Lord reciprocally, the devotees are certainly transcendental to the modes of material nature. How? Yeah, we did. Okay, you're right. To be materially impoverished. Yes? To be materially impoverished is the first qualification of a devotee. Отсутствие материальных богатств характерный признак преданного. One who does not possess anything in this material world but simply possesses Krishna is called akinchana. Того, у кого в материальном мире нет ничего, кроме Кришны, называют акинчана, лишённым материальных богатств. The word akinchana means one who has lost all material possessions. Слово акинчана означает тот, кто утратил все материальные богатства. As long as we have even the slightest tinge of an idea of becoming happy materially in some way or other, we shall have to accept a material body. Пока у нас есть хотя бы малейшее желание обрести материальное счастье, мы вынуждены будем рождаться в материальных телах. Nature is so kind that according to the way we want to enjoy this material world, she will give us a suitable body under the direction of the Lord. Природа великодушна, и по указанию Верховного Господа она дает нам тело, соответствующее нашему желанию наслаждаться материальным миром. Because the Lord is situated in everyone's heart, He knows everything. Господь пребывает в сердце каждого, поэтому знает все. Therefore, knowing that we still want something material, He will give us another material body. Зная, что мы все еще стремимся к материальному, дает нам еще одно тело. Yes, take it. Вот, получи его. Krishna wants us to have full experience to which to understand that by material gain we shall never be happy. This is Krishna's desire. Кришна хочет, чтобы мы на собственном опыте окончательно убедились, никакие материальные достояния не сделают нас счастливыми. Because we are part and parcel of Krishna, who has full freedom, we too have full freedom, although the quantity of that freedom is quite minute. Таково желание Кришны. Поскольку мы неотъемлемая частица абсолютно свободного Кришны, мы тоже свободны, хотя в количественном отношении наша свобода очень мала.
although the quantity of salt in a drop of seawater is not comparable to the quantity of salt in the ocean, the chemical composition of both the drop and the ocean is the same. В каплі морской воды количество соли гораздо меньше, чем в океане, но по химическому составу и капля, и океан одинаковы. Similarly, whatever we have in a minute quantity is present in its fullness in Krishna, Janmadvyasyayatara. Точно так же все, чем мы наделены в небольшом количестве сполна присутствует в Кришне, Janmadvyasyayatara. For example, we have a propensity to steal, take things that belong to others. Например, есть люди, склонные к воровству, они берут то, что принадлежит другим. Why? Но откуда у них эта склонность? Because Krishna has the same propensity. Причина в том, что ей обладает Кришна. Unless the propensity to steal is present in the absolute truth, how can it be present in us? Не будь она присуща абсолютной истине, она не появилась ли в нас. Krishna is known as the butter thief. Кришна называют воришкой масла. But Krishna is stealing, and our stealing are different. Однако воровство Кришны и воровство в материальном мире не одно и то же. Because we are materially contaminated, our stealing is abominable. Whereas on the spiritual absolute platform, the same stealing is so nice that it is enjoyable. Поскольку мы сравнены материей, наше воровство отвратительно, но в духовном, абсолютном уровне воровство так прекрасно, что доставляет наслаждение. Mother Yashoda, therefore, enjoys Krishna's activities of stealing. Поэтому мать Яшода с большим удовольствием участвует в играх, связанных с его воровством. This is the difference between material and spiritual. В этом разница между материальным и духовным. Ома гьяна тимарандасья гьянандина салакая. Чакшо анжикитам гьяна тасмай шигрве намаха. Окам кароти вачалам панглам гайате гари. Ятри патам ахам ване шиграм динатамна. Нама ом вишну гадая кришна кристая бутулей. Shrimati Bhakti Vidanta Swami Tinari Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani Nirvishesha Shunyavati Paschacharya Satari Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Aivadita Rashivasi Gauravani Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama already read something in this last two paragraphs that requires some explanation. Эти два абзаца, которые мы прочитали, уже требуют объяснения. Otherwise, it could be easily misunderstood. В противном случае, их очень легко понять превратно. It is not easy to understand Krishna. Не так-то легко понять Кришну. Even if one tries to understand for millions of years, still one may maybe not be able to approach the understanding of who is Krishna. Даже если человек будет пытаться понять Кришну в течение миллионов лет, он может и не приблизиться, не найдет к этому подлинному пониманию Кришны. Even if one studies the Vedic literatures from many, many, many births, still it may not be possible to understand Krishna. И даже если человек изучает Веды в течение миллионов жизней, он может так и не суметь понять Кришну. Therefore, sometimes people may hear things about Krishna, and because they have not heard with the proper understanding, to them it seems to be contradictory, as if Krishna is a contradictory personality. И поэтому люди даже сейчас, пытаясь услышать о Кришне, иногда приходят к выводу, что Кришна очень противоречивая личность и не могут понять его по-настоящему. Not only contradictory, but it may appear that Krishna is maybe not so purely motivated. Не только противоречивая личность, но похоже, у Кришны есть какие-то нечистые мотивы. Some things that he does sounds like he's a little bit misleading in his behavior. Например, некоторые поступки Кришны наводят на мысль, что он не так-то нечестен. For instance, we
be here. He steals. Ворует. That sounds a little misleading. Это кажется довольно неправильно. How is it that we steal, we get punished, and Krishna steals and everybody likes it? Как это так получается, что когда мы воруем, нас наказывают, а когда Кришна ворует, то все этому очень рады? Even worse, Krishna steals and Krishna gets away with it. И более того, иногда Кришна ворует, ему это с рук сходит. So, and yet he's the supreme being, the supreme Lord. И при этом его называют Верховным Господом, Верховной Личностью. So, to have the proper understanding about Krishna is not such an easy thing. Поэтому не так-то просто обрести правильное понимание Кришны. I even remember in the early days when I first became exposed to the Bhagavad Gita as it is. Помню, в самом начале моего знакомства с этим движением я читал книгу, которая называется «Бхагавад Гита, как она есть». One of the things that caught my attention when I read Prabhupada's Bhagavad Gita and his commentaries for the first time was Prabhupada says, even if you cannot accept that Krishna is God, that's okay, but at least theoretically accept Krishna is God. И что меня привлекло, что привлекло мое внимание в самом начале, когда я читал комментарии и видение Шрилы Прабхупады к этой книге «Бхагавад Гита, как она есть», это то, что Шрила Прабхупада вначале говорит, даже если вы не верите в то, что Кришна Бог, примите это хотя бы теоретически. And if you theoretically accept and continue your reading, gradually you may be able to understand who is speaking Bhagavad Gita. Если вы хотя бы теоретически согласитесь с тем, что Кришна может быть Богом, тогда, читая Бхагавад Гиту, вы поймете, кто ее по-настоящему произносит. And I could understand that Srila Prabhupada was sort of like preparing me for entering into the Bhagavad Gita, that you might read some things that you'll question. И другими словами, когда я прочитал это, сказание Шрилы Прабхупады, я понял, что он меня готовит к тому, что меня ждет на протяжении знакомства с Бхагавад Гитой, и, скорее всего, что-то покажется мне сомнительным. That may contradict your current way of thinking, worldview on life. Сомнительно в том смысле, что это будет идти вразрез с моим нынешним или тогдашним представлением о жизни. So, and I remember as I was reading Bhagavad Gita, that I was, as it is, I was questioning a lot of things I was reading. Я помню, что так и случилось, когда я читал Бхагавад Гиту, как она есть, то многие вещи меня вызывали вопросы. And because I had studied a lot of different Eastern philosophy. Потому что к тому времени я уже познакомился с самым широким спектром различных видов восточной философии. And until I had read Bhagavad Gita as it is, that's just what it was for me. It was philosophy. И пока я не познакомился с Бхагавад Гитой, как она есть, все мои философские изыскания так и оставались на философскими, просто философия. And philosophy is good, but it should lead to something. Философия хорошая вещь, она должна к чему-то приводить. But when I read Bhagavad Gita as it is, I saw it was philosophy, but also very compelling to do something. И когда я познакомился с Бхагавад Гитой, как она есть, я убедился в том, что это не просто философия, она еще побуждает нас к какому-то конкретному образу действий. I could understand that the way I was living at the time I was reading Bhagavad Gita and the way that Krishna was speaking and Srila Prabhupada was speaking about the way I should be living with completely two different states of existence. И я понял очень отчетливо, что тот образ жизни, который я вел тогда, когда читал Бхагавад Гиту, тот образ жизни, который мне настоятельно рекомендовали Кришна и Шрила Прабхупада в своих комментариях Бхагавад Гите, были две большие разницы. And I even remember that after I completed Bhagavad Gita as it is, I was saying to myself, this seems to be a very nice philosophy, very compelling, and it seems that it requires me to do more than I ever was compelled to do when I read other philosophy books. Когда я закончил читать Бхагавад Гиту, я отчетливо помню свое ощущение от того, что это замечательная философия, очень ясная философия, настоятельно призывающая меня к изменению образа жизни, и что я должен на самом деле следует этой философии поменять себя гораздо больше, чем когда я читал другие философские трактаты. And therefore, I thought, well, let me put the book on the shelf and go about my business, and I'll think about it for a while. Maybe I'll come back to it later.
Я подумал, ну хорошо, поставлю-ка эту книгу на полку, поразмыслю над этой философией, и может быть когда-нибудь, когда я созрею, я вернусь к ней позже. And I, one of the things that used to, I very had this common idea of my thought process was, how do I know that I'm not getting the wool pulled over my eyes? И я также помню, что у меня было такое сомнение, некое предостережение по отношению к самому себе. Я думал, что, может быть, со мной поступают так же, как поступали, когда я читал другие философские трактаты. Мне просто пытаются пустить какую-то пыль в глаза и затмить мое зрение. And that Srila Prabhupada is just simply trying to dupe me. Srila Prabhupada просто пытается меня, ну, так, грубо говоря, дурачить. And I have this constantly battle going back and forth. Я пытался все время как-то с этой мыслью справиться и метался со стороны в сторону. I was trying to understand why it was so challenging and doubting and rebelling. Я пытался понимать, что же во мне постоянно порождает, как я читал Бхагавад-гиту, вызов, это восстание и противостояние этой философии Бхагавад-гиты. And it gradually started to become obvious to me is because the teachings, the philosophy was compelling me to change something in my life. И мне постепенно стало отчетливо ясно, что причиной такому бунтарскому настроению, когда я читал Бхагавад-гиту, во мне было то, что Бхагавад-гита настоятельно призывала меня поменять что-то очень существенное в моей жизни. And the change was I had to have begin to develop a different outlook to the things I was so attached to. И это изменение, в первую очередь, заключалось в том, что мне нужно было поменять отношение к тем вещам, которые, к которым я был очень сильно привязан. And I didn't want to do it. И мне этого не хотелось делать. I was resisting. Я сопротивлялся. But the problem was is that somehow after reading the philosophy, it sort of like it's, you use an example, the poison was already taking effect. Но проблема заключалась в том, что, если так можно фигурально выразиться, яд уже проник и начал действовать. Call it poison, but actually it was nectar. Я сейчас не называю это ядом, но, конечно же, это был нектар. But Prabhupada explains in the Bhagavad Gita that which appears to be like poison in the beginning and nectar at the end. Но Прабхупада объясняет, что есть вещи, которые кажутся в начале рядом, в конце подобно нектару. Это счастье будет в благости. So, poison had already been injected somehow into the mainstream. Так или иначе, этот яд уже был впрыснут в мою кровеносную, то есть в мою кровеносную систему. And the result was that I, although I tried to put Bhagavad Gita away on the bookshelf and just go about my day-to-day life, I couldn't do it. И проблема заключалась в том, как выяснилось, что хотя я поставил Бхагавад-гиту успешно на полку, но и попытался вернуться обратно к своему прежнему образу жизни, но у меня это не получилось. So, this is my own experience, and everybody else, I'm sure, has experience at some point in their Krishna consciousness of similar internal challenges. И это был мой опыт, и наверняка многие из вас могут этот опыт также подтвердить на собственной практике, что когда мы начнем знакомиться с сознанием Кришны, то мы чувствуем определенный вызов, внутренний вызов нашим устоям. Where we may begin to doubt, is Krishna God? Мы начнем сомневаться, Бог ли Кришна? Especially, you know, Krishna concludes his instructions of Bhagavad Gita by saying, surrender everything to me. Особенно потому, что в конце Кришна, подводя черту под обсуждением Бхагавад-гиты, говорит, ну вот, Арджуна, предайся мне без остатка и посвяти мне все. If you read Bhagavad Gita to the end, and you get to the conclusion, Krishna says, surrender everything. Вы дочитываете Бхагавад Гиту до конца, и в конце Кришна говорит, просто посвяти мне все. And it's nice, we may go back and reflect, well, it was, there were many other people who asked me to surrender something, but they only wanted a little bit, a little time, a little money, you know, a little attention. И мы можем пытаться мысленно вернуться вспять к нашему мироощущению и подумать, ну, у нас были уже в жизни такие люди, которые просили у меня что-то, и чем-то пожертвовать ради них, немного времени, много усилий, много денег ради них. So then we started thinking, well, maybe that's something more fitting my nature. To deal with such people. Yeah, to accept a philosophy that's not as demanding as Krishna.
И мы можем подумать, что, может быть, вот такой образ жизни более подходит моему мироустрою, мировоззрению, когда мы общаемся с людьми, которые не требуют от нас так много, как требуют Кришны, не такие требовательные. It's much better if I just give a little time than give all my time. It's much better if I just give a little money than give everything. Лучше, наверное, общаться с теми, кто просит у нас немного времени, не все время. И просит у нас немного денег, а не вообще все деньги. And I could move slowly. Можно постепенно идти, медленно. But Krishna speaks about that in Bhagavad Gita. Но Кришна в Бхагавад Гите сразу приходит к делу. He says, "Yeyatam bhajate tamsatayam bhajamyaham." Он говорит в этом стихе. And I used to have a hard time with that verse. В этом стихе Кришна говорит что-то, что мне было очень сложно принять. He says, "As you surrender to me, I reward you accordingly." Кришна говорит, насколько ты мне предаешь, настолько я тебе вознаграждаю. So, the question is, what do I want? И поэтому вопрос, что я хочу? Do I really want to understand Krishna? Хочу ли я понять Кришну по-настоящему? Or do I want to understand something less than Krishna? Или я могу довольствоваться чем-то меньше, чем Кришна? So, this can be, this can happen to anyone who begins their studies of Krishna consciousness philosophy, and also can happen to devotees, even after practicing for many years. Такое может случиться с каждым, и с тем, кто начинает только изучать философию Бхагавад-гиту, а даже с преданными, и даже с преданными, которые уже практикуют духовную жизнь много лет. And therefore, Prabhupada said in the beginning, he said that if you can't fully surrender to Krishna, then at least theoretically accept that Krishna is God. Поэтому вначале Шри Прабхупада говорит, если вы не можете полностью принять, что Кришна Бог, вначале, тогда, по крайней мере, теоретически примите это. And in this way, if you try to follow his teachings theoretically, then gradually may become more faithful to surrender more. И если, по крайней мере, вы можете теоретически смириться с тем, что Кришна Бог, то постепенно вы сможете быть способны на более глубокую степень предания. So, in other words, if one really wants to be able to understand why Krishna does what he does, why he behaves in the way he behaves towards the living entities, one really has to develop the proper understanding of Krishna. Поэтому для того, чтобы понять по-настоящему, почему Кришна делает то, что он делает, почему он ведет себя по отношению к живым существам так, как он ведет себя, необходимо понять, то есть углубить наше понимание Кришны. Through the process of surrender. Посредством процесса предания. And therefore Krishna says, as you surrender, I will reward you. И поэтому Кришна говорит, как ты мне предаешь, я настолько я тебе вознаграждаю. So we understand there are different phases of the absolute truth. И таким образом можем понимать, что абсолютная истина постигается на различных уровнях. And they can be understood according to our surrender. И эти уровни абсолютной истины, достижения абсолютной истины соответствуют уровню нашей преданности. Oftentimes we quote the verse Prameti Paramatmeti Bhagavaniti Shabite. Шрилупад очень часто цитирует этот стих. Vedanti tattva vidas tattva nyajnanam avayam Prameti Paramatmeti Bhagavaniti Shabite. The learned transcendentalists know the absolute truth. They call this non-dual substance Brahman, Paramatma, and Bhagavan. В этом стихе говорится, что трансценденталисты знают и постигают абсолютную истину на трех уровнях, в трех различных аспектах, которые называются Брахма, Параматма и Бхагаван, хотя она одна. And Srila Prabhupada, of course, would always emphasize the need to understand Krishna in truth. И Шрила Прабхупада часто подчеркивал в своих комментариях, лекциях о том, что необходимо познать, поистину познать Кришну. Krishna as he is. Кришна как он есть. Just as we have Bhagavad Gita as it is, and he wanted us to know Krishna as he is. И точно так же, как мы читаем Бхагавад-гиту, как она есть, мы должны также постичь Кришну, как Он есть. And therefore He wanted us to gain access into the understanding of the highest realization of the Absolute, which is that of Bhagavan. И мы поэтому должны, Шрила хотел, чтобы мы постигли абсолютную истину Ее высшего проявления, которое называется Бхагаван. So here, in what we have read today, Srila Prabhupada is saying some things about Krishna. В этих параграфах, которые мы прочитали сегодня, Шрила Прабхупада говорит о Кришне. And he says something about Krishna's devotee. Он говорит кое-что о Кришне, кое-что о преданных Кришне. He says, first thing he says is to be materially impoverished is the first qualification of a devotee.
В первую очередь Прабхупада говорит о том, что характерным признаком преданного является отсутствие материальных мирских богатств. Now, of course, yesterday we spoke about this. Конечно, вчера мы уже говорили об этом. And we explained what it means to be materially impoverished. Мы объяснили, что это значит быть по-настоящему лишенным мирских богатств. Can anybody tell me what does it mean to be materially impoverished? Кто-то может мне напомнить, что мы говорили вчера о том, что значит быть лишенным мирских или материальных богатств? Мы обсуждали это вчера. Because it was actually sort of like the essence of the whole talk. Потому что вчера мы как раз об этом, по сути, говорили. What does it mean to be materially impoverished? Что это значит быть материально нищим? Somebody want to venture? Yes. Кто-то может предложить нам вариант ответа? If someone is devoted and he is not attached to those to the opulences of wealth that he might have, he or she, but he or she directs these opulences and uses them for Krishna's service and for the service of Krishna's devotees. Mm-hmm. But to be materially impoverished means that whatever we have is used for Krishna. Да, означает, что быть материально нищим означает использовать все то, что у нас есть для служения Кришне. That which is used for the service of the Lord regains its spiritual qualities. Prabhupada explains it in the Bhagavad Gita. Prabhupada объясняет в Бхагавад Гите, что все то, что используется для служения Кришне, снова обретает свою изначальную духовную природу. Because ultimately everything is coming from Krishna. Потому что все в конечном счете берется из Кришны. Krishna says, "Aham sarvasya prabhuvamataksadam tomartite." I am the source of the material and the spiritual world. Кришна говорит в этом стихе, что источник и духовных, и материальных природ. Prabhupada gives the analogy. He said, just like an electrician, he can use electricity for two purposes. Шрила Прабхупада приводит это за аналогию. Он говорит, что точно так же, как опытный электромеханик может использовать электрическую энергию двумя различными способами. Of course, he can use it for many purposes, but for two purposes, for the purpose of this analogy. Конечно, электрическую энергию можно использовать совершенно огромным количеством разных способов, но, по крайней мере, для этой аналогии мы хотим рассмотреть два различных способа. He says, by manipulation of the electrical energy, he can use it for heating, and by manipulation of the same electrical energy, he can use it for cooling. Например, Прабхупада объясняет, что этот электромеханик может определенным образом направить поток электроэнергии и приводить, и таким образом нагревать атмосферу или нагревать воду. И точно такая же эта энергия может быть по-другому направлена и использована для охлаждения. Just like some of you may right now may be thinking that you wish that Krishna would manipulate the electrical energy for cooling. Например, многие из вас, сидящие здесь, наверняка мечтали об том, чтобы Кришна как-то по-другому направил электроэнергию, чтобы она была использована для охлаждения. But unfortunately, there's nothing to connect the electricity to that will make it cooler here. Но похоже, здесь даже не к чему подсоединить электрическую энергию, чтобы охладить комнату. But the expert electrician, he could take that same electrical energy that heats the building and use it for cooling the building by manipulation of electricity. Но опытный электромеханик может с помощью той же самой электрической энергии использовать ее либо для нагрева здания, либо для его охлаждения. So similarly, Prabhupada uses this example to help us understand that how everything's Krishna's energy. Точно так же, Шрила Прабхупада использует эту энергию, этот пример для того, чтобы понять, что объяснить нам, что все является энергией Кришны. And when Krishna creates this entire cosmic manifestation, what does he do? Когда Кришна творит этот материальный мир, то что он делает при этом? He doesn't transform himself, but he transforms his energies, which eternally exist along with him. Он не превращается сам в этот мир, но он превращает этот мир в свои энергии, которые вечно сосуществуют с ним. Krishna's energies are always in existence. Потому что вечно. Because the energies and the energetic source, they exist simultaneously. Источник энергии и сами энергии сосуществуют одновременно. When the material energy is manifest, then Krishna transforms his pradhana, the unmanifest energy, into manifested energy. Когда проявляется материальный мир, тогда Кришна просто преобразует свою непроявленную энергию, прадхану, в проявленную, которая составляет материальный мир. So Krishna transforms his energies, which, as we said, are eternally existing along with the Lord, into this material world. Другими словами, Кришна преобразовывает свои вечные энергии, которые, как мы сказали, сосуществуют с ним, в этот материальный мир. And one of course, the symptoms of the material energy is that it's temporary.
Одним из признаков материальной энергии является ее временная природа. Stays for some time, produces byproducts, dwindles, and then vanishes. Birth, growth, stays for some time. Production of byproducts, six transformations. Материальная энергия претерпевает шесть различных видов изменений. Она возникает, развивается, потом поддерживается, производит какие-то побочные продукты, затем начинает убегать и в конце концов разрушается. So, the material energy is temporary and the spiritual energy is eternal. Итак, материальная энергия временна, а духовная энергия вечна. So this same material energy, which is coming, emanation coming from Krishna, can be spiritualized. Однако эту материальную энергию, которая берется из Кришны, можно одухотворить. Once it is once again connected in service to the Lord. Когда она снова связывается с служением Господу. So Prabhupada would oftentimes explain that this material energy can become spiritualized by being properly engaged in the service of the Lord. И Шрила Прабхупада часто объясняет, что, используя в служении Господу, можно одухотворить эту материальную энергию. And it regains its spiritual qualities. И она снова обретает свои духовные качества. Because what makes something spiritual is that it's connected to Krishna. Что делает что-то духовное? Это то, что связь этого с Кришной. What makes it material is it's disconnected from Krishna. А что делает нечто материальным? Отсутствие такой связи с Кришной. But nothing is disconnected from Krishna. Однако ничто нельзя назвать отделенным или не связанным с Кришной. We've already explained everything. Мы это уже объяснили. Все связано с Кришной. Everything is connected to Krishna. Все связано с Кришной. So, what makes it disconnected? Так что же рассоединяет что-то с Кришной? What makes it disconnected is our vision. Что отделяет вещи от Кришны — это наше видение. And Krishna says that whatever you see of any value, if it's not connected to me, then it's my illusory energy. Кришна говорит, что все то, что ты видишь или считаешь обладающим какой-то ценностью, но при этом не видишь связи этого со мной, это называется иллюзорной энергией. That's one of the key verses that Krishna revealed to Lord Brahma in his heart. Tene Brahma yada yadika vibhuyanti yatsurya. Это один из ключевых стихов, который Кришна проявил в сердце Господа Брама, как говорится в этом стихе. He said that whatever you see of any value that's separate from me, then you should know it is my illusory energy. Кришна говорит о Браме, что все, что ты видишь, обладающее какой-то ценностью, но при этом не видишь связи этого со мной, вот это и есть проявление моей иллюзорной энергии. So, but nothing is separate from Krishna. Однако ничто не является отделенным от Кришны. But as soon as we see it separate from Krishna. Но как только мы видим что-то отделенное от Кришны. And we see it of value. И при этом видим в этом какую-то ценность. Why is it valuable? Почему это ценно для нас? We've considered to be valuable because it's connected to me. Потому что это теперь связано со мной, поэтому ценно. So Krishna says, therefore that's my Maya. Кришна говорит, это как раз и есть Maya. Because you're not seeing it connected to me, you're seeing it connected to yourself, but you don't see how it's connected to me. Ты видишь это связано не со мной, а с собой, но при этом не видишь связи этого со мной. So, therefore, spiritual consciousness means learning how to see everything connected to the Lord. Поэтому духовное сознание заключается в способности видеть все связанным с Кришной. Krishna says, the one who sees me everywhere and sees everything in me, I am never lost to him, nor is he ever lost to me. Кришна говорит, что все, что видит тот, кто видит все во мне и меня во всем, тот никогда не для меня не потерян, и я никогда не потерян для него. A devotee who has spiritual vision, he sees this is Krishna's energy. Преданный, обладающий таким духовным видением, видит все вокруг духовной энергии Кришны. Just like he sees the spirit soul, he doesn't see the temporary physical body. Например, такой преданный видит духовную душу, а не временное материальное тело. Prabhupada would oftentimes quote the verse: "Vidyavinaya sampane brahmani gavahastani suni chaiva supakicha pandita samadarshana." The humble sage, by virtue of true wisdom, sees with equal vision, the gentle-hearted Brahman, the cow, the elephant, the dog, and even the dog eater. В этом стихе Бхагавад-гиты говорится, этот стих очень часто цитировал Шрила Прабхупада, что смиренный мудрец видит благодаря своему духовному видению одним образом, единым образом и собаку, и собакоеда, и ученого Брахмана, и корову, и слона. And the Upanishad states, one who sees all living entities as spiritual sparks in quality one with the Lord, he is a true knower of things. И также в Упанишадах говорится, что человек, который видит все живые существа как духовные искры, качественно единые с Господом, вот такой человек по-настоящему обладает истинным знанием.
What can then can be illusion or anxiety for him? Для такого человека ничто не может послужить причиной иллюзии или беспокойства. So one who develops spiritual vision, he begins to see, as we were talking about, like Siddhartha Goswami last night, he has spiritual vision. Это кто развивает себе такое духовное видение, начинает видеть вещи таким образом, каким их видел Сиддхартха Госвами, о котором мы говорили вчера. He sees everything connected to the Lord. Он все видит связи с Господом. Which is ultimately what everything is. It's connected to the Lord. И все именно так обстоит, все связано с Ним. Krishna says, also in Bhagavad Gita, Bhumera Pona Lovayu Kamana Buddha Evacha Ahankara Kitime Vina Prakriti Ashtida. Earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, false ego. Altogether these eight comprise my separated material energies. В другом стихе Бхагавад Гиты Кришна говорит то же самое, что земля, вода, воздух, эфир, ум, разум, ложное эго, все эти восемь элементов заставляют мою отделенную от меня материальную энергию. So there Krishna is saying that they're my separated material energies. Кришна говорит, что это восемь моих отделенных энергий. And he says, Maya Dakshina Prakriti Suyate Sacharachara. This material nature works according to my direction. В следующем стихе, в другом стихе он говорит, что эта материальная природа действует под моим началом. It produces all moving and non-moving beings. Она создает все подвижные и неподвижные живые существа. So the material nature is Krishna's energy. It belongs to him. Материальная энергия — это энергия Кришны, она принадлежит ему. Then he says, Apurayam vitastanyam prakatim vinimekram jiva bhuta mahabaho yayinam gayate jiga. Besides, the material nature is the living entities who belong to the spiritual nature. И в этом стихе Бхагавад-гиты Кришна говорит, что помимо этой отделенной материальной энергии есть еще и высшая духовная энергия, которая состоит из живых существ. Krishna is also saying that they are also my spiritual energies. Кришна называет эту энергию своей энергией, духовной энергией. We also belong to Krishna. Мы также принадлежим Кришне. So, ultimately, everything is connected to Krishna. В конечном счете, все связано с Кришной. Therefore, a devotee is one who cultivates or tries to develop this proper vision. И преданный — это тот, кто пытается взращивать себе и развивать себе это правильное видение. So, to, as we said, to have no material possessions means that we see everything belonging to the Lord. И как мы уже сказали, не иметь материальное имущество означает понимать, что все, чем я владею, принадлежит Господу. And this transformation of consciousness comes through the process of surrender. И вот это преобразование сознания, изменение сознания приходит к нам благодаря процессу предания. It would be nice if we could just flick a switch and just say, okay, I won't see material anymore. Everything is spiritual. Было бы здорово, если у нас был такой выключатель в голове, который мог бы повернуть и сказать, вот сейчас я больше не буду видеть материальный чик, он все духовный. There's no switches. Но выключатель его не находим. It would be really nice if Krishna had installed the time of building this machine, a switch. Было бы здорово, если бы Кришна, когда он создавал эту машину материального тела, вот так предусмотрел такой выключатель. Однако, что он предусмотрел, и что уже установлено в этой машине, это наше сознание. That's installed in every body. У каждого установлено это сознание. And what's also installed in every body is the Paramatma, the Super Soul. И кроме этого сознания, в каждом установлена Параматма, есть твоя душа. That installation is put there right at the time of birth of this body. Это установлено было с самого начала момента возникновения этого тела. Is the soul who's a kshetra-gya, the knower of the field of activities? Есть душа, которую называют кшетрагья, это та, кто знает это поле деятельности. And is the super soul who's the knower of all fields? И сверхдуша, которая познает все тела одновременно. Which is another manifestation of the Lord's. Это еще одно из проявлений Господа. Brahmeti, which is this Paramatmati, Bhagavaniti Shabdite. В этом стихе так и говорится, Brahmeti Paramatmati. And Prabhupada is explaining here, as we just read. И Прабхупада, как мы уже прочитали, объясняет прямо здесь. The nature is so kind that according to the way we want to enjoy this material world, she will give us a suitable body under the direction of the Lord. Он говорит в этом абзаце, что природа материальная тот настолько милостива, что когда мы развиваем природные желания, дает нам подходящее материальное тело, действие под руководством Господа. Because the Lord is situated in everyone's heart
He knows everything. Поскольку Господь пребывает в сердце каждого живого существа, Он знает все. Therefore, knowing that we still want something material, He will give us another body. Yes, take it. Поэтому зная, что мы все еще стремимся к материальному, Кришна даст нам еще одно материальное тело. Вот, бери. So, unfortunately, not only do we not see properly this material energy as connected to Krishna, однако, к сожалению, мы не только не видим материальную энергию, связанную с Кришной, but also we don't recognize that existing within our own hearts is the Supreme Lord Himself manifest as the Super Soul within our heart of every living being. Мы также не знаем, что прямо в нашем сердце, в сердце каждого живет сам Верховный Господь в форме Параматмы, всей души каждого живого существа. And as the Super Soul, He fulfills two functions. И как сверхдуша, Он выполняет две функции. He is the witness, and He gives us sanction. В образе сверхдуши Он, с одной стороны, наблюдает за нашими поступками, а с другой стороны, дает нам санкцию на различные желания. As witness, what is He witnessing? Что Он наблюдает и чему Он свидетельствует? He's not only just witnessing everything that we do. Он является свидетелем не только того, что мы делаем. He's also witnessing everything that we desire. Но Он также является свидетелем всего того, что мы желаем. Prabhupada gives the example, just like a person can immediately understand the fragrance of a flower by being close to it. Шрила Прабхупада приводит пример, что человек, который располагается недалеко от цветущего, от благоуханного цветка, может сразу ощутить его аромат. In the same way, the Lord is within our heart, and because He's very close to us. И Господь точно так же находится прямо в нашем сердце, то есть с нами очень близко. He understands all the desires that we have within our heart. И находясь рядом с нами, совсем близко, Он понимает все желания, которые существуют в нашем сердце. And truth of the matter is, He knows better than we do. Более того, лишь говорит на чистоту, Он знает наши желания даже лучше, чем мы сами это делаем. And we may try to say, I'm going to hide them from Krishna. Мы можем подумать, ну вот я сейчас спрячу мои желания от Кришны. But what are we hiding? Who are we cheating? Who are we fooling? Но кого мы можем обмануть и кого можем одурачить? It's just like, it's becoming very popular these days. You hear so many examples of how things happen. People think they're going to get away with something and they find out that it was recorded on some video surveillance camera somewhere. Сейчас очень много таких ситуаций происходит, поскольку видеокамера внешнего наблюдения постоянно действует, то люди очень часто попадают в ситуации, когда они думают, что никто за ними не наблюдает, но потом выясняется, что все то, что они делали тайком, было снято на видеокамеру. Everybody's using these video surveillance cameras everywhere. Сейчас эти камеры постоянно наблюдения, мониторы стоят повсюду. This is an attempt to stop the people who think they can get away with something. Это делается для того, чтобы отвадить людей от попыток делать что-то тайком, когда они никто не наблюдает. Just like not long ago in America, in fact, it happened right around the corner from the Boston Temple. Как, например, недавно совсем в Америке, на самом деле это произошло буквально за углом от нашего храма Бостона. But two people planted bombs, and they thought, yeah, we're going to get away with this. Там два террориста, они вложили взрывное устройство и подумали, что за ними никто не наблюдает, и мы останемся безнаказанными. Hundreds of people were injured, many people lost limbs, some people died. Несколько людей были убиты этим взрывом, и сотни людей были изувечены, пострадали, кто-то потерял руки или ноги. But they sent their best teams to gather all the surveillance information that was in the area, and sure enough, they found the two people exactly right on the cameras, and they publicized it to everybody in the news. И органы, правоохранительные органы сразу же выделили самые лучшие силы для расследования этого преступления, они собрали записи всех камер внешнего наблюдения, видеонаблюдения и в конце концов, после анализа этих записей смогли вычислить этих двух людей, которые оказались как раз недалеко от места взрыва. As soon as the pictures were publicized everywhere in the news, then we really realized all people know who we are now. И как только эти изображения людей стали стоять в общественности, везде публиковали, то эти преступники поняли, что они уже не могут скрыться, люди знают, кто они. So they immediately had to leave their place quickly and run. And they wanted to do more damage because they were planning more damage. И немедленно они пришлось спасаться бегством из того места, где они находились, и они планировали другие террористические акты, чтобы нанести еще больше вреда людям. Anyways, ultimately they were caught. В конце концов, их поймали. Of course, not everybody is caught.
Ну, не все ходят. But these surveillance cameras, they're nowhere as good as Super Soul. Однако все эти камеры видеонаблюдения даже близко не стоят к способностям Paramatma. Super Soul surveillance is far surpasses all the modern technology. Потому что наблюдение, которое дизайн Paramatma, намного превосходит возможности даже самой защищенной технологии современности. Not only does the Super Soul know what we did, but it even knows what we desire. Потому что вся душа знает не только, что мы сделали, но также, что мы пожелали. And because the Super Soul knows what we desire and knows the things that we're still so attached to in this life, then Super Soul arranges at the time of death according to connection with material nature for our next body. И поскольку вся душа знает, что мы сделали, знает, чему мы стремились, чего мы хотели обрести, то в момент смерти вся душа, благодаря связи с материальной природой, подготавливает нам новое тело. Prabhupada says the Super Soul is the infallible witness. Шрила Прабхупада говорит, что вся душа — это безупречный свидетель всем нашим деяниям. It's just like if you're taken to a court and somebody asks you, where were you on the night of July 3rd? Например, вы попадаете в суд, идет судебный процесс, и вас спрашивает судья, где вы находились вечером 3 июля? I don't remember. Я не помню. Oh, you don't remember? Не помните? You don't remember where you were on July 3rd? Is it possible you were at this house right over here? No, I don't remember. Вы не помните, значит, где вы находились 3 июля вечером? Нет, не помню. А может, значит, случилось так, что вы находились в этом доме неподалеку 3 июля вечером? So, you have nothing else to say about where you were? Nothing else to say. Вы говорите, нет, я не могу вспомнить. То есть вам нечего добавить к вашим показаниям, нечего. So, you don't remember where you were? То есть вы не помните, где вы были, да? No. Не помню. Okay. Хорошо. First witness. Первый свидетель. Where did you see this man? Где вы видели этого человека? Oh, I saw him right over there. Вот здесь. Very good witness. Хорошо, хороший свидетель. Witness saw. Prabhupada says sometimes people say they don't understand why is it they're getting punished in this life for something they don't remember they did in the previous life. И это хороший свидетель, он показывает, что он делал. И Прабхупада часто говорил о том, что иногда люди не думают, почему они наказывают. Получают наказание за то в этой жизни, что они сделали в прошлом, при этом не помнят, что они сделали. And Prabhupada says the existence of the Super Soul is the infallible witness, is the answer to this question. И Прабхупада говорит, что само существование своей души является замечательным ответом на этот вопрос, потому что своя душа является непогрешимым свидетелем. I don't remember. Я не помню. I don't remember desiring that. Я не помню, чтобы этого желал. Oh. Oh. You don't remember. Ты не помнишь. But the witness does. Но свидетель помнит. Let's bring in the witness. Давайте приведем свидетеля. The witness who witnesses all the desires, all the things that we're attached to, all the things that we want to enjoy in this world. He says, yes, these are the things he still wants. Это свидетель, который знает все то, к чему мы стремились, чего мы желали и чего мы надеялись обрести, чем мы были очень сильно привязаны, говорит, да, вот этого он хотел. And then the witness accompanies that living entity into his next body. Более того, то же самое свидетель следует по пятам за живым существом в новое тело. Infallible witness. Непогрешимый свидетель. From one birth to the next, to the next, to the next. Из рождения в рождение следует по пятам. And therefore, because he knows the desires within the heart. И поскольку этот свидетель знает наши желания в сердце. He knows what we're attached to. Он знает, к чему мы привязаны. Therefore, Prabhupada says right here. He said, he knows everything. Прабхупада говорит об этом прямо здесь. Он знает все. Therefore, knowing that we still want something material, he'll say, okay, here's another material body. И поскольку Господь знает все, знает, что мы стремимся к материальным вещам, он говорит, вот, пожалуйста, тебе новое материальное тело. Yes, take it. Бери. It's yours. Вот теперь твое. Fashioned completely, perfectly to facilitate those desires that you still want fulfilled in this world. Новенькое материальное тело. Совершенно образом предназначено, сконструировано для того, чтобы ты смог осуществить те желания, которые имел в прошлом рождении. Therefore, a devotee of the Lord is one who understands the nature of desire. Поэтому преданный Господу — тот, кто понимает природу желаний. And as we explained yesterday, desire is a symptom of life. Как мы сказали вчера, желание является признаком жизни. It is the eternal companion of the soul. Это неразлучный спутник души. The soul cannot exist.
without desire. Вечность плоти душа не может существовать не желая. And material nature is a facility for the living entities to fulfill their desires. И материальная природа является проводником или исполнителем желаний. As long as they desire to enjoy something separate from Krishna, then material nature will custom make a suitable vehicle for that enjoyment. Пока живые существа стремятся к чему-то отдельному от Кришны, желают таких вещей, материальная природа подготавливает для них соответствующие их тела, созданные по их индивидуальному заказу. Therefore, the devotee understands that as long as the desire exists, поэтому преданный понимает, что пока у нас есть желание, I have to see how to transform this desire from material to spiritual. Я должен стараться изменить это желание и сделать из материального духовным. Prabhupada oftentimes would quote the verse, like the soul and the super soul within the heart are like two birds sitting in the tree. Шилпада часто цитировал стих, в котором говорится, что душа и свет душа уподобляются двум птицам, сидящим на ветве одного и того же дерева. One bird is enjoying the fruits of the tree, and the other bird is simply witnessing. Одна из этих птиц наслаждается плодами этого дерева, вторая просто наблюдает за ним. He's just waiting for the bird enjoying the fruits to turn to him. Она просто ждет, когда эта птица, которая увлеченно клюет эти плоды на дереве, обратится в конце концов к ней. And then when he turns to him, he helps him to come to him. И когда эта птица, которая клюет плоды, поворачивается второй через свет душе, тогда свет душа помогает ей прийти к себе. So the super soul is witness, and also the super soul gives sanction. Свет душа, с одной стороны, наблюдает за всем, с другой стороны, она же дает разрешение на исполнение наших желаний. Because we can't do anything without his will. Потому что мы без его воли не можем сделать ровным счетом ничего. Not a blade of grass moves without the will of the Lord. Даже травинка не сможет шелохнуться без воли Господа. So the super soul has to give sanction for us to enjoy in a particular way. Таким образом, Святая Душа дает нам разрешение, санкцию на наслаждение каким-то определенным образом. So the super soul says, okay, you can do it. Поэтому Святая Душа говорит, хорошо, можешь сделать это. Prabhupada once told this story about his own life when he was a householder and his son was very young. Однажды Шрила рассказал историю про себя самого, когда он еще жил семейной жизнью, у него был сын, которому было очень мало лет. And he said his son had this, what do you call it, habit. He always wanted to put his finger in the fan. Шилпада говорил, что у его сынишки была привычка, он все время пытался засунуть палец в вентилятор. So he would walk up to the fan, and he would put his finger there, and he would look at Prabhupada, and he said, no. Там стоял вентилятор, и он все время подходил и пытался сунуть палец в этот вентилятор. Он прямо на упаду, как будто говорил, нельзя. But he would always test and say, can I? Он все время говорил, можно мне сунуть палец в вентилятор? Все время стоял на упаду и говорил, можно ли? And Prabhupada said, no. Прабхупада говорил, нет, нельзя. So one time his son did this in front of Prabhupada, and Prabhupada said he had a friend in his home. Прабхупада рассказывал, что однажды это же произошло, это снова произошло, когда у Прабхупады был друг в гостях. And the son was going up to the fan, and he was going like this. No. Его сынишка подошел к этому вентилятору, снова пытался просунуть палец, лезу в вентилятор в гости, и посмотрел на Прабхупаду просительно. And his Прабхупада сказал, нельзя. Prabhupada's friend was looking at him, doing this again and again. И друг Прабхупада наблюдал за этим, как его сын пытается снова и снова сунуть палец в вентилятор. И он сказал Прабхупаде, почему бы тебе не выдернуть юбку из розетки вентилятора и позволить ему коснуться, когда вентилятор немножко притормозится. So he went up, looked at Prabhupada, Prabhupada said no. Он посмотрел на Прабхупаду, снова пытался сунуть палец, только сказал, нельзя. And then Prabhupada pulled out the plug of the fan. Затем Прабхупада played slowly, came to a stop. Выдернул вилку из розетки, и лопасти вентилятора стали замедлять свое вращение. And then he put his finger on the top of it. И теперь, когда сын снова потянулся к лопасти вентилятора, Прабхупада сказал, ну давай. And he put his finger. И он соснул туда. And he never put his finger in again. И больше никогда не совал. And Prabhupada said, this is just like, we're like children. Прабхупада сказал, что мы подобны детям. No, we're consistent. No, I want it. Я все время настаиваю, я хочу этого, хочу. It's like a child sometimes when he goes into the supermarket with his parents.
как ребенок иногда заходит в супермаркет со своими родителями. He screams, I want it, I want it, I want it, I want it. Начинает вопить, хочу то, хочу это, хочу, хочу, хочу. And the parents are quiet. Родители, если жена оглядывается, постоянно тише, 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 смотрит. Starts wailing. Начинает вопить и скулить. So finally the parents say, oh, shit, yeah. И в конце концов родители, чтобы его как-то заткнуть, вот себе что-то просил, успокойся. So, should the child say, oh, just see, my parents wanted me to have this. И ребенок сказал, можно сказать, вот смотри, если мои родители очень рады тому, что я вот это хочу. Да. No, it's not that our parents wanted us to have it, we were so persistent. Нет, родители не хотели, чтобы у нас это было, но поскольку мы капризничали и устроили истерику, we want, so, and because we couldn't get it without the sanction of our parents, all right, take it. Но у нас не было никаких шансов получить это без разрешения родителей. В конце концов, они должны были сказать, ну вот тебе, ладно, успокойся. But that's what Krishna does. Именно это делает Кришна. He knows how persistent we are in our desires. Кришна знает, как настойчивы мы в своих желаниях. We may say, oh, Krishna, I want simply your lotus feet. Мы можем говорить, Кришна, хочу только твои лотосные стопы. But he knows how much we're meditating on something else besides his lotus feet. Но Кришна знает, как сильно мы медитируем на кое-что помимо его лотосных стоп. So Krishna says, as you surrender unto me, I reward you accordingly. Поэтому Кришна говорит, как ты предаешься мне, так я тебя вознаграждаю. Says to those who are always endeavoring to come to me, I give them the intelligence by which they can come to me. И он также говорит, что тем, кто постоянно прилагают усилия в служении мне, я даю понимание, при помощи которого они могут прийти ко мне. So even though we may have so many other desires there within the heart, и поэтому, хотя в нашем сердце могут жить множество разных желаний, as a devotee is someone who knows that he doesn't want these desires. Но при этом тот, кто понимает, что не хочет этих желаний. They're impediments to devotional service. Эти желания являются препятствием пути преданного служения. They're impediments to getting shelter to Krishna's lotus feet. Они являются препятствиями, которые мешают нам принять прибежище лотосных стоп Кришны. And I can't give them up myself. Я не могу с ними порвать сам. I've tried. Я пытался. I can't do it. Я не смогу это сделать. Therefore, I need Krishna's help. Поэтому мне нужна помощь Кришны. That is a devotee. Вот это преданный. A devotee is somebody who realizes that I can't do it without Krishna's help. Преданный тот, кто понимает, что я без помощи Кришны этого сделать не смогу. So what does the devotee do? И что же делает такой преданный? Prays to Krishna. Он молится Кришне. Krishna, please help me get rid of these attachments. Кришна, пожалуйста, помоги мне избавиться от всех этих привязанностей. Help me to get past these obstacles which are preventing me from having your lotus feet firmly situated within my heart. Пожалуйста, позволь мне избавиться от всех этих препятствий, которые мешают мне поместить и глубоко запечатлеть лотосные стопы в моем сердце. Prabhupada says, like a chanting of Hare Krishna should be helpless, like a child crying for its mother. Шрила Прабхупада говорил, что когда мы повторяем Хари Кришна, мы должны повторять тем же чувством, с каким беспомощный ребенок взывает к своей матери. Child crying for its mother is crying for protection. Потому что ребенок, когда он зовет свою маму, он просит о помощи. Please protect me from the allurements of this material world. Мы должны точно так же взывать помощи Кришны. Пожалуйста, защити меня от соблазнов этого материального мира. I can free from these things by my own efforts alone. Своими собственными силами, без твоей помощи, я не смогу это сделать. I need your protection. Я нуждаюсь в твоей защите. Help me, give me the understanding how I can approach you. Пожалуйста, помоги мне, пожалуйста, дай мне понимание, при помощи которого я смогу прийти к тебе. Give me what I need. Дай мне то, в чем я нуждаюсь. Take away what I don't need. Забери то, в чем я не нуждаюсь. Whatever I need so that I can come to you. Все то, что я нуждаюсь, чем я нуждаюсь, чтобы прийти к тебе. And that's what Krishna knows also. Вот это также знает Кришна. He knows how much we're endeavoring for his help. Мы знаем, он знает, насколько мы прилагаем усилия к тому, чтобы вести его помощь. And he also knows how much time we're not endeavoring for his help and we're taking shelter in our material attachments. И он также знает о том, насколько, как долго мы не предаемся ему и не прилагаем усилий к его помощи и пытаемся принять прибежище наших материальных привязанностей. Шри Кришна, the Supreme Personality of Godhead, who is the Super Soul in the heart of every living being.
В этом стихе говорится, что Кришна — духовная часть Бога, который является всей душой и сердце каждого живого существа. He cleanses the desire for material enjoyment within the heart of that person who develops the urge to hear his messages. Он очищает сердце того человека, которому развилась потребность, состоятельная потребность слушать его послания от всех материальных привязанностей к чувствам наслаждения. Which are themselves virtuous when properly heard and chanted. Потому что эти деяния Господа сами по себе благочестивы, если их правильно слушать и воспевать. It's Krishna in the heart who takes away these desires. Именно Кришна в сердце забирает эти желания. We don't have any switch to say, desire is gone. У нас нет такого выключателя, который могли бы повернуть, щелкнуть и сказать, ну все, желаний нет. No, it's нет. Krishna who takes them away. Вот Кришна может забрать их. And who does he take them away from? И от кого? У кого он их забирает? From those people who develop the urge to always hear his message. У того, кто, у кого развивается настоятельная потребность слушать его послание. They'll go on hearing. Они будут постоянно слушать. Because they have faith. Потому что у них есть вера. That Krishna's messages are pure, they're transcendental. У них есть вера в то, что послания Господа Кришны чисты и трансцендентны. And the more that I go on hearing that which is pure and that is transcendental, the more my heart becomes purified. И чем больше я буду слушать то, что чисто и трансцендентно, тем больше будет очищаться мое сердце. And then Krishna, who is within the heart, he acts to purify the heart. И тогда Кришна, который находится в нашем сердце, может очистить его изнутри. Because I've understood the urge to hear. Потому что мы развили в себе это настоятельное желание слушать. It's urgent. Это настоятельная необходимость. Майя is very powerful, very strong. It's urgent. Майя очень сильная и могущественная, поэтому это необходимость настоятельная. And therefore we have to understand the urgency. Поэтому мы должны понять чрезвычайную ситуацию, в которой мы находимся. And sometimes what happens when the devotees become so attached? И когда преданные, что происходит, когда преданные развивают привязанность? They keep on thinking that I don't want Krishna to take away this attachment. И он начинает думать, я не хочу, чтобы Кришна меня забирал эту привязанность. I'm too attached. Я слишком привязан к ней. Therefore, they think I can't hear about Krishna because if I hear about Krishna, he may take away this attachment when I'm not looking. И он думает, что нет, я не готов служить о Кришне внимательно, потому что если я буду слушать о Кришне, он у меня заберет эту привязанность, которую я скажу. And therefore, I have to protect my attachment. Я должен защищать свои привязанности. I can't hear. Я не смогу слушать. I have to think about my attachment, what I'm so attached to. I don't want to lose it. Я должен думать о том, к чему я сильно привязан, не хочу это потерять. So they get an opportunity to come to hear about Krishna, say, I can't hear about that. I'm too afraid to hear about that. И когда у них появляется возможность слушать о Кришне, говорит, нет, извините, слушать я не буду, не могу, потому что слишком боюсь. Better I don't go here. Потому что я не буду ходить и не буду слушать. Better I don't chant Hare Krishna. Не буду повторять Hare Krishna. I'm afraid Krishna might take something away. I'm too attached to. Потому что я боюсь, Кришна может чего-то у меня забрать, там, то, к чему я сильно привязан. And if I always focus my attention on him, he who's within the heart might just take something away when I'm not looking at it. И когда я буду слишком внимательно слушать о нем и думать о нем, тогда Кришна, пока я не замечаю, что он делает, он может забрать меня, стоит мне отвести свой взгляд, забрать у меня эти привязанности, пока я за ними не служу. So I have to think about the things I'm attached to and protect them. Поэтому я должен старательно следить за этими привязанностями и защищать их эти привязанности. No, Krishna. Нет, Кришна. Krishna. He's a thief. Но Кришна вор. He's Hari. Он Хари. He's one who takes away. Хари, который тот, кто все забирает. That's one of his qualities. It's one of his characteristics that we wonder how is it Krishna's a thief. И это одно из качеств Кришны. Кришна вор. Krishna knows exactly what to take. Кришна точно знает, что своровать. What time to take it? И когда своровать? How to take it? И как своровать? What to take? И что своровать? He's a thief. Он же вор. Yasya hamanugrahami harashita dhanam shanai. Bhagavatam states that but Krishna is particularly merciful towards his devotee. He'll take away that which he's attached to. Потому что Бхагаватам говорит, что если Кришна кому-то проявит особую милость, он заберет постепенно то, к чему он преданно слишком сильно привязан. It's his mercy. Это его милость. And we said, oh, Krishna, why did you do this? Why did you do this to me? И мы думаем, Кришна, почему так сделал? He knows why he did it. И он знает, зачем. He wants to bring his devotee closer. Потому что он хочет, чтобы преданный приблизился к нему. So when we see Krishna
That is Krishna consciousness. Поэтому когда мы видим Кришну, это сознание Кришны. That is seeing Krishna in the material nature. Это вид Кришны в материальной природе. Krishna is acting very perfectly how to bring his devotee to him. Кришна действует посредством материальной природы совершенно образом так, чтобы приблизить преданного к себе. He knows how to bring us back to him better than we know how to go to him. Он знает, как привести нас к себе гораздо лучше, чем мы знаем, как до него добраться. Therefore, we have to let him take whatever he wants to take, which is an obstacle in the path of devotional service. Поэтому мы должны позволить Кришне забрать все то, что он хочет забрать, что он считает препятствием на пути нашего преданного служения. In the Chaitanya Charitamrita, it's stated that when my devotee engages in my devotional service, but at the same time he wants the opulence of material enjoyment, he's like a fool who willingly drinks poison. Что преданный, который читает читание, безусловно, преданный, который занимается преданным служением, не при этом пытается наслаждаться материальным миром, он подобен глупцу, который пьет яд. Why should I give this fool material prosperity? Зачем же мне давать этому глупцу материальное благосостояние? Instead, I shall induce him to take shelter at my lotus feet. Вместо этого я побужу его принять как верующего моего лотоса. And make him forget. Заставлю его забыть. The Lord fulfills the desires of his devotee in such a way that the devotee won't come back and ask for it again. И преданный Господь исполняет желания своих преданных так, чтобы преданный ему больше с такими желаниями никогда не обращался. That is the mercy of the Lord. Это милость Господа. He knows how to bring his devotee to him. Господь знает, как привести преданного к себе. Therefore, sometimes he may take away. Поэтому иногда Господь может забрать что-то. Prabhupada makes a very interesting point in the 8th canto of the Bhagavatam. In the story of Bali Maharaj. He says, yes, but the Lord sometimes bestows his mercy upon his devotee by taking something away from him. Leaving him helpless. И Господь иногда проявляет свою милость, проливает свою милость на преданного, забирая у этого преданного все и оставляя его беспомощным. And he does that to the devotee, so the devotee realizes that actually the only thing I have now is Krishna. И он делает так, чтобы преданный осознал, что единственное, с чего у него есть теперь, это Кришна. Because the living entity must possess something. Потому что каждый живой существо должно чем-то владеть. So the Lord is very kind. He helps the devotee to realize that the most valuable possession is to possess Krishna. И Господь очень милостиво помогает своему преданному понять, что самое ценное, что у него есть, это Кришна. And then when the devotee sees that yes, Krishna is behind everything. И чем больше преданный понимает, что Кришна стоит за всем. He's behind material nature. Он стоит за материальной природой. Material nature and the spiritual nature are both emanations coming from him. Его материальная и духовная природа берутся из Кришны. And therefore, Krishna is taking something to help me come closer to him. И поэтому Кришна забирает у меня что-то, чтобы помочь мне приблизиться к нему. So Prabhupada says sometimes Krishna does this and he bestows his mercy to his devotee. Поэтому Прабхупада говорит, когда Кришна делает так, он проливает свою преданность, он свою милость на преданного. Prabhupada oftentimes we say that about himself. Иногда Прабхупада говорит так про себя. Krishna took everything away from him. Кришна забрал у него все. Yeah, very successful business, family, 5 children. У него был очень успешный бизнес, была семья и 5 детей. Krishna just took everything away. И Кришна все забрал. And he says that Krishna left me with only him. И сказал, Прабхупада сказал, что Кришна оставил меня только с самим собой. And he considered that as the greatest mercy. И он считал, что Бог считал это величайшей милостью. He said, well, sometimes Krishna gives this special mercy. Прабхупада говорит, что иногда Кришна дает свою особую милость. He said, Krishna sometimes will let his devotee keep everything. Прабхупада говорит, что иногда Кришна позволяет своему преданному оставить то, что у него есть. And the devotee will never become proud. Но при этом преданный никогда этим не гордится. That is his special. Это особая милость. So we have to understand that ultimately, Krishna wants everything. Мы должны понять, что в конечном счете Кришна хочет все. As we said before, like, yes, when we read Bhagavad Gita, then we come to the conclusion, Krishna says, yes, I want everything. Как мы сказали, когда мы читаем Бхагавад Гиту, подходим к ее последнему наставлению, Кришна говорит, я хочу от тебя все. And we may not be ready to give everything to him. Мы можем быть не готовы к тому, чтобы отдать Кришне все. But anyone who begins this devotional service with little faith. Однако каждый, кто начинает процесс преданного служения с небольшой верой. Just with a little faith that one does something for Krishna, for his pleasure. С небольшой верой и делает что-то для Кришны ради его наслаждения. Krishna will never forget. Кришна никогда этого не забудет.
He'll never forget that service rendered for his pleasure. Он никогда не забудет того служения, которое преданный оказал ему, желание порадовать его. His devotional service will begin. И это преданное служение начнется. As we were explaining the other day that Narada Muni was instructing Śrīla Vyāsadeva. Как мы недавно объясняли, что Нарада Муни давал наставление Вьясадеве. He said that one who forsakes his material occupation to engage in a devotional service of the Lord may fall down in an immature stage, but there's never danger of his being unsuccessful. Нарада Муни говорит, что когда люди оставляют свои материальные обязанности для того, чтобы приступить к верному служению, но из-за незрелости падают с этого пути, однако никогда не грозит опасность не достичь успеха. On the other hand, a non-devotee, even perfectly engaged in his occupational activities, doesn't gain anything. Но с другой стороны, материалист, который совершенно образом исполняет свои приписные обязанности, ничего не обретает. And then he says, my dear Vyas. И он говорит, мой дорогой Вьяс. Even though a Lord, devotee of Lord Krishna may sometimes fall down somewhere or other. Что даже если мой преданный иногда может падать по тем или иным причинам. He will never become a fruitive worker again. Он никогда не станет заниматься снова деятельностью ради плодов, как обычные люди. Because anyone who has once relished the taste of my lotus, of Krishna's lotus feet. Потому что каждый, кто хотя бы раз вкусил нектар лотосных стоп Кришны. Will never be able to forget that ecstasy. Никогда не сможет забыть этот экстаз. That is the great value of surrendering to Krishna. В этом заключается величайшая ценность предания себя Кришне. Even if one moment surrenders to Krishna. Даже если мы предаемся Кришне на одно мгновение. That one moment surrender is the eternal credit for that living entity. Этот один момент, одно мгновение предания себя Кришне является, всегда остается вечной славой этого живого существа. And although we may try to forget, хотя мы можем попытаться забыть, Krishna will never forget. Кришна никогда не забудет. He will never forget. Он никогда не забудет. He knows everything. Потому что он знает все. And therefore, even though we may try to forget Krishna, даже если мы можем попытаться забыть о Кришне, which we may experience so many doubts, мы можем испытывать очень много сомнений, after having endeavored in devotional service for some years, в течение долгих лет прилагая усилия в преданном служении, Krishna will never forget that service rendered. Кришна никогда не забудет нашего служения. And as the super soul within the heart of that being, living being, he will arranged to bring that devotee back to the shelter of his lotus feet. И как своя душа, которая находится в сердце каждого живого существа, устроит всю жизнь эту преданную так, чтобы снова пришел к обратным стопам Кришны. So this is something about Krishna. Вот несколько слов о Кришне. As we said in the beginning, we have to know something about why does Krishna do what he does. Как мы сказали в самом начале, мы должны хотя бы до какой-то степени понимать, почему Кришна ведет себя определенным образом. And if we understand why Krishna does what he does, we'll see that Krishna is all good. Если мы поймем, почему Кришна делает то, что он делает, мы поймем, что он все благо. He Prabhupada will go on to explain that in the next paragraph. How Krishna is all good. Абзац, что Прабхупада начнет объяснять, каким образом Кришна является все благим. But that's for some other time. Но это на следующий раз мы оставим. So we can stop. Сможем остановиться? Thank you very much, Hare Krishna. Some question? Есть ли вопросы? Поднимайте, пожалуйста, руки. Пусть вопросы будут предпочтение. Недавно я по интернету разговаривал с одним преданным, он живет на Куре, и он сказал, что Шекспир — это талант, и это Кришна, надо видеть Кришну. А я говорю, один Абанду Прабу сказал, что Шекспир — это майя, и поэтому это не тот талант, который мы должны брать за пример. Как увидеть Кришну? Еще вопрос. Ну, это талант Кришны или что это талант от Майи? Вы уже ответили. There's a mistranslation, Russian translation of Bhagavad Gita, because in Russian translation, in particular verses, translated that Krishna is the talent of the person, but the original translation says it's the ability in that. So this question is based on this. On mistranslation? Mistranslation. Я потом объясню, там на самом деле неправильный перевод в русской Бхагавад-гите.
Поэтому Кришна говорит, я не талант человека, я способность человека любого рода. В том числе и в шести. Как проходить правильное испытание, когда природа появляется дилемма, оставлять анатху за собой или избавиться от нее? When a person is faced with a dilemma, whether to keep an anatha or to get rid of it, how does one stand up to the challenge and properly pass the test? Stand up what? To the challenge and properly pass the test. I can't hear the last word you said. How does he stand up to the challenge and to properly pass the test? Properly pass, pass the test. Properly pass the test. Okay, he has a dilemma whether to keep it or not. I understand what you're saying. Well, as we explained, it doesn't depend on us. We should think it depends on us. Мы должны думать, что это от нас зависит. But ultimately it depends on Krishna's help. Но в конечном счете это зависит от вмешательства Кришны. And therefore, when we're in duality, should I or shouldn't I? Поэтому когда мы находимся в такой дилемме, должен я или не должен? Which is actually one of the symptoms of anishchita bhakti. Эта дилемма, эта неуверенность является признаком анишчита бхакти. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains in Madhurya Kandambani that one of the symptoms of anishchita, unfixed bhakti, is called Yuga Vikalpa. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur в книге, которая называется Madhurya Kandambani, объясняет признак такой неустойчивой анишчита бхакти, она называется Yuga Vikalpa. And Yuga Vikalpa means that sometimes we think, yes, I will renounce, and sometimes we think, maybe I shouldn't. И мы, когда мы занимаемся, мы находимся на уровне Юдхи-Калпы, мы думаем иногда, да, я отрекусь, потом нет, пожалуй, не буду. Just like example given is sometimes you think, yes, I should not think about family life. И пример, который приводится вот из этих таков, что кто-то может думать, все, I will not have anything to do. Не буду жениться, не буду иметь ничего общего с семейной жизнью. But there's so many elevated Vaishnavas who are householders. Да, но подождите, с другой стороны, есть очень много возвышенных Вайшнава, живущих как домохозяева. And when we start thinking about all the householders, elevated Vaishnavas, like, well, yes, I can become householder. И мы начинаем видеть, появляются примеры этих возвышенных Вайшнавов, семейных людей, говорят, да, в принципе, неплохо, я могу тоже стать одним из них. Oh, but they're really advanced. Maybe I shouldn't do it. Да, но нет, они на самом деле очень возвышенные, я не такой, поэтому я не должен вступать в семейную жизнь. But then maybe if I try and associate with other householders. Но может быть, если я буду общаться с такими возвышенными домохозяевами, я тоже смогу. Between renunciation and that's a symptom of anishchita bhakti. И вот мы все время питаемся между, мечемся между отречением и семейной жизнью. Вот это и признак анишчита бхакти. And to get from anishchita bhakti to nishchita bhakti. И чтобы перейти от анишчита бхакти к нишчита бхакти. One, what is it? I think Vishwanath Chakravarti Thakur says that the transitional stage is the verse from the Bhagavatam, which is nashta payeshu abadeshu nityam bhagavata sevaya. И Vishwanath Chakravarti Thakur говорит, что переходом между этими двумя состояниями является стих, следующий стих из Шримад Бхагаватам, Нашта Праишна Бхадришу. Which is by regularly hearing Shrimad Bhagavatam and serving the pure devotees, all that is troublesome to the heart becomes practically destroyed. В этом стихе Шримад Бхагаватам говорится, что благодаря регулярному слушанию Шримад Бхагаватам и служению великим преданным практически все неблагоприятное в сердце полностью уничтожается. And loving devotional service to the transcendent Lord becomes established as an irrevocable fact. И тогда трансцендентное любовное служение Духовной Личности Бога устанавливается, утверждается в сердце как неоспоримый факт. So, as we explained, we have to develop the urge to hear. И как мы объяснили, мы должны развить себе такую жажду слушать. Because the more we go on hearing, and the more we get strength and develop an attraction for that hearing, then Lord Kapiladev answers exactly what happens. This is ta ete salavasa di sava sanga vivarjita sanga shte shvata te pratya sanga dosha harahite. He's speaking to his mother.
Devahuti. К своей матери Девахути. He says, "Oh, my mother, oh virtuous lady." Он говорит: "О, мать, о добродетельная женщина." You have to seek out the association of those devotees who are always have the urge to speak about Krishna. Вы должны всегда общаться, а стремиться к общению с теми преданными, которые постоянно испытывают потребности и жажду говорить о Кришне. And become attached to hearing from them. И привяжись к слушанию из их уст. And will counteract all the pernicious effects of material attachments. И тогда такая привязанность сможет полностью нейтрализовать разрушительные последствия привязанности к материальным вещам. When we find ourselves in that state of anishtata, если мы оказываемся в таком положении, неустойчивой бхакти, анишчита бхакти, юдхи калпа, перманечница, the best thing to do to get strength is to go on hearing. Самое лучшее, что мы можем делать, чтобы обрести силу, это продолжать слушать. And this is also, if you read in Srimad Bhagavatam, 7th canto, 14th chapter, verses 1, 2, and 3. Если вы также почитаете Шримад Бхагаватам, 7 песня, 14 глава, 61 по 3. Ideal family life. В этих стихах описывается совершенная семейная жизнь. These instructions that were given by Narada Muni to Yudhishthira Maharaj. В этих стихах дается наставление Нарада Муни и Юдхиштхира Махараджа. Yudhishthira Maharaj told Narada Muni, "You're a brahmachari." Юдхиштхира Махарадж говорит Нараде Муни, "Ты же брахмачари." I'm a householder. Я домохозяин. I'm Grihamudhati. Я Грихамудхати. He called himself. Grihamudhati means I've forgotten what is the ultimate goal of life. Грихамудхати означает, что я забыл высшую цель жизни. Please tell me how in this state I can actually come to the liberated platform. Пожалуйста, скажи мне, как находясь в таком состоянии, в котором я сейчас нахожусь, можно подняться до уровня освобождения. And Narada Muni told, first instruction he gave to Yudhishthira Maharaj. Narada Muni стал отвечать на вопрос Юдхиштхира Махараджа, и первое наставление было следующее. He says that one has to hear about the pastimes of the different incarnations of the Lord. From this, in the association of devotees. Необходимо слушать о деяниях различных украшений Господа в обществе преданных, говорит Нарада Муни. And by their association, one should gradually learn how to utilize everything for the service of the Lord. И благодаря их общению нужно постепенно научиться тому, как использовать все для служения Господу. And in the next verse, he says, "Shrivatam." Something. I know the translation. I can't remember the Sanskrit. He says that the householder must every day he must hear in the association of devotees. Он говорит, что такой домохозяин должен каждый день слушать о Кришне в обществе преданных. About these pastimes of the Lord. Должен слушать о игре Господа. And by going on and continuously hearing, he will gradually awaken from his sleep-like, dream-like condition. И продолжая слушать, такой человек постепенно пробудится от своего состояния подобного сну. Just like a person who will awaken from a dream and begin to perceive what is reality. Точно так же, как человек, который просыпается от сна, начинает постепенно понимать природу реальности вокруг него. In the same way, the householder will gradually awaken and begin to see that all those things that he's attached to in this world are just like a temporary dream. Точно так же, такой домохозяин постепенно пробуждается, может понять, что все то, к чему он привязан в своей семейной жизни, подобно сну. So these were his instructions to Yudhishthira Maharaj. And there's so many examples in the Bhagavatam. But Lord Kapila Dev also told his mother that every learned person knows that attached to material things is the cause of bondage for the living entity. Даже Господь Капила Дева говорит своей матери, все разумные люди знают, что привязанность к материальным вещам является причиной рабства. But when that same attachment is applied to self-realized devotees, and the gate of liberation becomes open. Но когда то же самое привязанность направляется на преданного Господа, тогда перед таким человеком распахивается широко ворота, ведущие к освобождению. So the simple answer is go on hearing. Поэтому если ответить на ваш вопрос просто, можно сказать, продолжайте слушать. Don't give it up. Не оставляйте этот процесс. Just go on hearing. Не прекращайте слушать, продолжайте слушать. And chanting. И повторять. And praying. И молиться. And Krishna will help. И Кришна поможет. I'm going to end here. Если закончим. We have something else we have to do this evening. Мы сегодня также должны сделать кое-что. Give out some diplomas. Мы должны выдать дипломы. We should have a little kirtan. И потом у нас будет небольшой кирта. And I see this prasad too. И я вижу также из прасад. So we'll stop here. Так что мы здесь закончим. Thank you.